хвост травлю. Ловишь на хвост? Да. На какой? На какой? На меховый. На меховый? Ага, вот это меховый хвост у нас. И мы ловим рыбу, да? Какую рыбу ловишь? Гигантскую. Гигантскую? Да. А маленькая нам нужна? Не знаю. Понятно. А что? Ну, просто спрашиваю. Ой, ой, не получается. Наверное. Я готов. Давай сильнее лупани. Во, взорвался камыш еще. Все, молодец. Тихо, сейчас все в камыши будешь, вылази оттуда. Вылази, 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 вылази. Что делаешь, дочь? Грею руки. И что, тепло? Да. А это что у тебя вон? Вон то, что такое? Камыш. Камыш или удочка твоя? Удочка. Что поймала? Да ничего. Ничего, не клевала? Никак. Вообще? Вообще. Ёлки-палки. И что будем делать? В другом месте будем пробовать? Ну, не знаю. Не знаешь? Удочка упала. Все, буду ее накручивать. Ого! О, Что там? Что там, дочь? Вода? да. И как мы эту воду переедем? Ну никак, будем назад сдавать. Придется потом. По-другому придется, да. Стой! Стой! Стой, говорю! Стой! Все.